И вновь в главной теме предстоящих дней – очередная годовщина Победы, праздник нашей страны со слезами на глазах. И воспоминания каждого ветерана, участника тех событий, уже на вес золота. Иван Ефимович Храпов ушел на войну, когда ему едва исполнилось 18. Совсем мальчишка, но тогда он, как все, рвался на фронт. Свою службу начинал в 267-м отдельном минометном полку. Досталось солдату с лихвой. 2 ранения, а в 44-м году, когда с товарищами брали Сапун-гору, был контужен. Бомба разорвалась буквально в 20 метрах от него. Я лежал вместе с солдатами, с убитыми. И вот когда там стали разбирать, убитых убирать, и до меня попробовали, а я зашевелился. Вот он живой. Да, он живой. И меня в госпиталь, конечно, раз направили. Второй день рождения Иван Ефимович празднует 28 апреля. А на мемориале у Сапун-горы его фамилия высечена среди тех, кто пал в том бою. Говорят, это хорошая примета. Но ветеран в приметы не верит. Верит в память. Рассказывает о страшных боях школьникам, студентам, журналистам. Порой со слезами, а порой и со смехом, вспоминая, как бомбили врага. Все горит. Земля все буквально. И мы давали ему прикурить. Он прошел всю войну, освобождал Харьков, Крым, встречал победу в Кёнигсберге. Вся грудь в орденах и медалях. В мирной жизни борьбу с бандитами продолжил в правоохранительных органах. В начале мая в его доме всегда много гостей. Сегодня сказать спасибо за ту победу дважды ветерану войны и МВД Ивану Ефимовичу приехал и Евгений Куклыгин. С наступающим вас праздником! Спасибо вам большое за все, что вы сделали для нас. Спасибо за то, что вы даете нам пример героизма и мужества. За ту любовь, которую вы сберегли для новых будущих поколений. За то, что мы живы-здоровы. Спасибо вам огромное за все. Большое вам спасибо, что вы не забываете ветеранов Великой Отечественной войны. Вы чтите, молодцы. Большое вам от души солдатское спасибо, дорогой. А уже после теплой и дружеской встречи Евгений Куклыгин по поручению ветерана отправился на воинское захоронение в деревню Марфино. Возложить цветы к обелиску и почтить память тех, кто так и не вернулся с той войны. Здесь, недалеко от Старой Руссы, в окружении соснового леса, покоятся останки 4311 бойцов Красной армии, погибших за освобождение Старорусской земли. Из Старой Руссы Алена Суфтина, Олег Федоров. Новости. Новгородское областное телевидение.